привет! К нам приехала в гости кошечка-путешественница вот в таком боксе. Кошечка. Вот, и сейчас мы откроем и посмотрим, что же входит в этот наборчик. Вот так, такой боксик. Здесь у нас есть кошечка-путешественница. Вот такая малюсенькая кошечка. Мы думали, что она будет чуточку побольше, но и на этом спасибо. И к ней идет вот такой наборчик по уходу за кошечкой. Такое зеркало в виде сердечка. Вот так кошечка смотрит на себя. Красивая кошечка. Потом вот такой фен. Вот, чтобы кошечку сушить, да? Когда покупаешь ее, она сушится феном. Вот так. Амина сделает сейчас ей все. Потом, после купания, вот такие духи. И вот такая расческа. Кошечка, да? Вот так здесь поставим все ее инструменты по уходу. И вот еще вот такая прикольная тарелочка для кошечки. Кошечка будет кушать корм и пить водичку. Ну и сам вот такой кейс. Сюда можно положить любую игрушку. И взять с собой на прогулку, гулять. Вот так. Мачка, да? еще нужна мышку, что не мышку черную, не граную, а больше это еще мы увидели. А, ты, наверное, думаешь, что шиншиллку, да, можно посадить сюда? Даже живую шиншиллу, наверное, можно посадить, и она даже сюда поместится, и прикольно можно взять с собой на прогулочку. Ну вот у нас такой вот наборчик. Кошечка-путешественница, фен, вот такое зеркалко, расчесочка вот такая прикольная с сердечком. И вот духи. Наша кошечка настоящая модница. Да? И что мы говорим? Ставь лайк И подписывайся на канал. Пока-пока. Пока.